Бисмиллахир рахманир рахим. Любовь Аллаха. Что это такое? Как достичь любви Аллаха? Как приблизиться к Аллаху? Потому что Аллах говорит: те мои рабы, которых я взял к себе своими друзьями, ауля Аллах, фаля хауфун алейхим валя хум яхзанун. Нету им никакого горя и никакого страха, потому что Аллах Субхану ва Тааля говорит в одном из кудси хадисов, который приводит Мухаммад саллаллаху: мои друзья, которых я полюбил, есть среди них такие, которые живут под моим куполом. То есть я охраняю их от всех бед и от всех зол. Если вы хотите достичь любви Аллаха, говорит Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, вы должны совершать таква, быть богобоязненными. Что такое таква? Муттакин. Богобоязненный человек. Это человек, который боится потерять любви Аллаха. Так же, как два любящих сердца боятся потерять друг друга, то же самое мусульманин, который искренне верит в Аллаха, боится, чтобы Аллах отвернулся от него. Он любыми путями стремится достичь его довольства. Таква, то есть богобоязненность, это не страх, который боится человек во время грома или когда увидев змею или что-то. Это не такой страх, а страх потерять доверие и любовь Аллаха. Если же вы хотите достичь этой любви, Аллах Субхану ва Тааля говорит нам: «Куль, скажи, о Мухаммад, о мой любимец, ты Хабибуллах, ты мой любимец. Ин кунтум тухиббун Аллаха, если хотите, чтобы вас полюбил Аллах, фаттабигуни, следуйте за мной, то есть следуйте моей сунне». Аллах Субхану ва Тааля будет любить только того человека, который искренне любит своего пророка и следует за ним. Юхиббухум. Аллах, пока не полюбит, не получится любви. Юхиббухум ва юхиббунаху. Сначала Аллах должен обратить свой взор любви в наши сердца, и после этого у нас в душах пробуждается любовь к Аллаху. То же самое рады Аллаху анхум ва раду ан. Если только Аллах будет довольны ими, то они тоже будут довольны Аллахом, говорится в другом аяте Корана. Исходя из этого, Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Валлаху аллафа байна кулубикум». То есть Аллах не спосылает любовь на ваши сердца. Богобоязненность, страх потери этой любви Аллаха, вот это и называется таква. И следование пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, просто так невозможно следовать, пока мы его не полюбим его каждое действие, каждую секунду его жизни, пока не влюбимся в его жизнеописание, не влюбимся в его сахабов, не влюбимся в тех ученых, которые искренне полюбили пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, его сахабов и Аллаха, то мы не научимся любить. Мы не научимся любить Аллаха. А любовь Аллаха нам очень нужна. Особенно в сегодняшнее время, да в любое время, начиная с того момента, с которого началось ниспосылание Корана, и вплоть до судного дня, то же самое. Каждый раз мы должны стремиться, каждое поколение, каждый человек, каждый отдельно взятый мусульманин должен стремиться к достижению любви Аллаха. Показатель, то, что Аллах обратил нам свой лик любви, это то, что когда мы совершаем какой-нибудь вид поклонения, например, читаем намаз, и после того, как, попросив Аллаха о разных мирских вещах, совершив дуа, мольбу, мы выходим из мечети, скажем, из мечети или из дома после совершения поклонения. И если в душе спонтанно пробуждается чувство, такое чувство, чтобы совершить какое-то благое дело, какое-то добро, помочь кому-то, пожалеть,
помочь материально, морально, то это значит, Аллах Субхану ва Тааля обратил свой лик в наши сердца и начал ниспосылание любви. Но если после, скажем так, намаза или другого вида поклонений, если нам захочется делать какую-нибудь гадость, какое-нибудь зло, то значит Аллах отвернулся от нас. Мы должны проанализировать себя. Если мы, прочитав намаз, бросаемся на друга, на брата, как сегодня любят произносить по отношению друг к другу мусульмане, хотя ахи – это близкий человек, будет как родственная душа. Если мы по отношению к родственной душе, к тому, о котором Мухаммад ﷺ говорит, «Аль-муслим мир этуль муслим», один мусульманин для другого это зеркало, он как бы отражается в другом. Если мы бросаемся на это зеркало со злыми словами, нехорошими ругательствами и хотим сделать какое-то нехорошее дело по отношению к нему, значит, Аллах Субхану ва Тааля забрал свою любовь от этого человека. Да, они молятся, но они лениво молятся, говорит Аллах Субхану ва Тааля. Да, они встают на намазы, но просто для того, чтобы показать другим, как они совершают свои поклонения. Да, убережет Аллах нас от этого двуличия, убережет от потери любви Аллаха по отношению к нам и поведет путем праведников и пророков. Об этом же мы просим. 40-кратно в день мы просим: «Ихдина ссират аль-мустаким». Поведи нас тем путем, который ты называешь сират аль-мустаким, сират аль-ладина ан'амта алейхим, путем тех, на которых пала твоя любовь, которых ты облагодетельствовал путем пророков и праведников, которые искренне любили тебя. И убереги от других путей, путей тех, на которых пал твой гнев или которых ты заблудил, Аллах. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина адабан нар. Аллах.